задавали темп. В темной пещере зажигали свет, идя с фонарями по запутанным туннелям. Мы наносили символы на голые стены, изучая тему загадных городов. Мы имели на кармане 20 гривен для ментов, рубашки Лакоста, на найках Эйра, баллоны Рейдерс, бейсболки и на болтах картоны. Когда пошла контора, мы ныряли в брейкданс, оттуда надо достать нас был нулевый шанс. Эксперты модели самолетов и кишек, стили законодателей фишек, знатоки улиц, философы дурного вкуса, рюкзаки девчонок по достойным забивали грузом. Отличить всегда могли рила от фейка, плохих панциров мы съедали как стейки. Бит стучит, бит бьет сердце.